В середине марта этого года на территории Ленинского района было совершено нападение на мужчину 61 го года рождения, в ходе которого у него отняли его личное имущество. Мобильный телефон, электрошокер, золотое украшение и деньги, да, в ходе которого его избили, были нанесены ряд телесных повреждений в виде переломов, ЗЧМТ ну и ряду риф. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий были установлены лица, которые были причастны к этому совершению преступления. Один из которых находился, был военнослужащим контрактной службы в городе Одесса. После его установления было создано группой сотрудников управления криминальной полиции, где они на протяжении практически практически недели собирали материалы о его причастности к совершению преступления. После того он был задержан, был изъят у него мобильный телефон, как он перепродал своему товарищу, были другие полученные доказательства его причастности, и одновременно был задержан его подельник, который находился на тот момент на территории Николаевской области. Значит, задержанные преступники являются родными братьями, оба уроженцы Николаевской области. Сейчас полностью доведена их на причастность, изъято, кроме телефона, кроме электрошокера, получены другие доказательства их на причастности. Установлен также третий человек, который принимал участие в этом нападении. Сейчас проводятся мероприятия, следственные, оперативные. Для того, чтобы его задержать. 18 марта поступил э -э, звонок от брата о том, что он нашел отца дома в очень плохом состоянии. Э -э, отвез его в БСМП. На следующий день его прооперировали. Очень сложная операция. Э -э, прошла. Удалили гематому, несколько кровоизлияний. Э -э, врачи боролись за его жизнь. Он больше полтора суток провел в реанимации. Очень длительный процесс реабилитации, уже практически месяц он все еще в больнице, но мы, конечно, надеемся и верим, что все закончится хорошо. Забрали телефон, у него был фонарик, забрали фонарик и забрали обручальное кольцо. Ну и кошелек, естественно, то есть деньги, там какие-то карточки, то есть это все пропало, этого ничего нет. То есть ребята очень оперативно сработали, и мне поступил звонок о том, что их задержали. Задержали в Одессе. Насколько я знаю, их долго выслеживали, но слава богу, они пойманы. Хочу сказать огромное спасибо нашей Николаевской милиции, нашему уголовному розыску за то, что быстро сработали, очень оперативно и поймали преступников. Хотелось бы обратиться к нашей Николаевской власти с просьбой побольше, скажем так, осветления улиц, потому что а, есть очень много районов в городе, где освещения абсолютно нету. Причем неважно, это вечер, это ночь, все равно людям как-то надо добираться, не у всех есть возможность добраться на такси, а, чтобы хоть как-то, а, скажем так, помогли нашим гражданам. И а, хотелось бы обратиться, опять же таки, к людям. По возможности. Ночью сидите дома, не ходите по неосвещенным участкам города, потому что это может очень плохо и болезненно закончиться. Лучше лишний раз, скажем так, пересидеть, а потом несколько месяцев лечиться в больнице.